Доброго дня, шановні колеги, сьогодні ми за сприяння інформаційного центру Україна 2012 проводимо прес-конференцію із заступником міністра України у справах сім'ї, молоді та спорту Сергієм Глушенком. Хочемо попросити вас пробачення за те, що не зміг приїхати міністр Равіль Сафіулін, оскільки в нього там. Термінові справи, які не дали побувати на прес-конференції, але, можливо, він пізніше до нас приєднається. Тема нашої прес-конференції сьогодні це стан української спортивної інфраструктури напередодні проведення фінального етапу чемпіонату Євро 2012 в Україні. Ми… Открываем электронный реестр всех спортивных сооружений, которые имеются в стране. С помощью ресурсов, которые все-таки имеем, в первую очередь областные управления, отвечающие за физкультуру и спорт, мы собираем информацию обо всех объектах, имеющих какое-либо отношение к физкультуре и спорту всех форм собственности в единую базу. Эта база будет открыта, предположительно, 1 января 2011 года. Два месяца назад мы собрали 70 иностранных компаний, работающих в Украине. Есть такая Европейская бизнес-ассоциация, European Business Association, работающая в Украине, объединяющая 700 иностранных компаний. Мы встретились с руководством украинским и норвежским этой компании и поговорили о перспективах. Мы не просили, мы не жаловались. Мы поговорили о перспективах для наших партнеров, европейских компаний, сотрудничества с нами. Суть идеи состоит в следующем. В рамках программы «Тысяча площадок» мы предлагаем нашим партнерам строить Спортивные площадки открыты в правильных местах, в больших городах и малых городах нашей страны. Брендировать по периметру, а это площадка 40 на 20. Брендировать по периметру, их логотипами. Проводить соревнования, кубки, среди деток, среди жителей близлежащих домов. Подъезд на подъезд, дом на дом, квартал на квартал. По футболу, баскетболу, волейболу проводить веселые старты, проводить забытые, но замечательные совершенно папа, мама, я, спортивная семья. Во всех странах последние, пожалуй, лет 10-15, где на высоком уровне проводились спортивные события, были открыты фан-посольства и фан-зоны. Фан-посольства мобильные или стационарные, это, по сути, палатка, правильно оборудованная оргтехникой, где работает несколько человек, владеющих несколькими иностранными языками, в распоряжении которых находятся раздаточные материалы, включая карты, информационные бюллетени. Они помогают туристам, приехавшим в город впервые, найти место, где можно хранить свои вещи, места, где собираются болельщики, Дорог к гостинице или к спортивному сооружению. Фан-зоны это специально оборудованные зоны, огражденные, охраняемые, где болельщики имеют возможность на больших экранах следить за спортивными событиями, отдыхать, обмениваться мнениями, перекусить. Эти объекты обслуживаются волонтерами. Волонтеры, как правило, молодые люди, студенты, желающие на добровольной основе каким-то образом участвовать в событии. Требования к волонтерам достаточно простые. Они должны быть открытыми, коммуникабельными людьми, владеть одним или несколькими иностранными языками и пройти специальное обучение. Вот этим как раз мы займемся с весны 2011 года.